Друзья мои, всем привет, с вами Акер-механик. Так вот, практически пару-тройку раз в неделю я получаю вопросы и видео короткие от своих подписчиков послушать работу того или иного мотора. И очень часто люди спрашивают, что почему мой мотор работает так громко, именно бензиновый мотор. И когда я смотрю и слушаю эти ролики, я не вижу ничего, кроме, скажем так, нормальной работы мотора. Кстати, последний раз, когда я делал видео про свой двигатель и его заводил, было очень много комментариев, что он работает как дизель. Короче, очень много диванных экспертов выразили мнение, что скоро моему мотору кирдык. Хотя я практически в каждом видео говорю, что у меня за мотор 2.0 TSI, гомогенным смесеобразованием. Так вот, таким умникам я отвечаю, а вообще, чем дизельный мотор отличается от бензинового современного, кроме как того, что дизельный работает на дизельном топливе, а бензиновый работает на бензине. Чем? Смотрите, дизельный мотор имеет очень большую степень сжатия. Порядка 30 атмосфер – это в камере сгорания, то есть компрессия двигателя. И топливоподача происходит и регулируется с помощью очень большого давления. Максимально там может достигать 250 кг в топливной рампе. Так вот, современные бензиновые моторы по топливообразованию чем-то напоминают современные дизели. А именно, как вы знаете, все современные бензинки, они с непосредственным впрыском. Что это такое? То есть раньше топливные форсунки на топливной рампе ставились во впускной коллектор, а именно до камеры сгорания. То есть топливо поступало на впускные клапана, омывало впускные клапана, там смешивалось с воздушной смесью, с воздухом, грубо говоря, и уже поступало в камеру сгорания. Сейчас топливные форсунки, топливная рампа вставлена сразу в камеру сгорания, минуя впускной коллектор. Для чего это сделано? Для увеличения мощности. Но чтобы правильно регулировать эту самую топливоподачу, производитель вынужден увеличивать давление в топливных форсунках, в топливной рампе. Оно, конечно, меньше, чем в современных дизелях, но тоже очень большое. Но чтобы создавать большое давление, уже обычного топливного насоса, который находится в баке, уже недостаточно. Поэтому на всех современных турбодвигателях с непосредственным впрыском топлива стоит ТНВД. Да, именно ТНВД. Если на дизельных моторах ТНВД приводится либо цепью ГРМ, либо ремнем, то на, как правило, моторах с непосредственным впрыском топлива ТНВД приводится от задней части распредвала, от кулачка распредвала. Отсюда, откуда вот этот шум? Который возникает при работе двигателя с непосредственным впрыском топлива. Когда увеличивается давление при непосредственном впрыске, давление топливоподачи, естественно, возникает вот этот вот звук цокающий. Это раз. Во-вторых, шум идет от толкателя ТНВД обычно. То есть это два добавляет. Плюс многие производители, естественно, бензиновые моторы, степень сжатия у них, как правило, не увеличилась. Некоторые вообще понижают степень сжатия. Но из-за этого, так называемо, ввели еще изменение высоту клапанов выпускного тракта. Это делается для чего? Чтобы не было детона. И когда вот этот процесс весь работы, высота подъема клапанов, непосредственный впрыск, цоканье форсунок, ТНВД, все это накладывает на собой вот этот вот специфический звук. И путать его это с неисправной ГБЦ, с щелкающими там клапанами и так далее совсем неправильно. Потому что когда у вас есть, например, фазорегуляторы, да, которые очень громко работают, как будто бум-бум-бум-бум-бум, глухая банка бренчит, это одно. А когда нормальная, в принципе, громкая, это от этого никуда не деться, работа непосредственного впрыска как такового, это совсем другое. Так что вот имейте в виду. Вот об этом я вам сегодня хотел рассказать. То есть понимайте исправную работу мотора и неисправную, абсолютно разные вещи. Не ищите причины того, где их в принципе нет. С вами был Акер-механик. Всем спасибо и
Огромной вам удачи, друзья!